Что случилось? Да меня заминировали, ёпта. Если палка разомкнется, я взлечу на воздух. А кто вас заминировал? Ну какая разница, ёпта? Надо что сделать? Чё, дернуть меня нахуй отсюда, ёпта? На квадроцикле, что ли? Да похуй, ёпта, лишь бы я от бомбы ушел. Так, заминирован, да, говорите? Ну, ты думаешь, я шучу, что ли? Сижу здесь от неху делать? Блять, страшно. Знаешь, что сделать? Да. Иди сюда, бери палку нахуй и туда его нахуй в него кидай. Давай, и хуяри его нахуй туда, в него нахуй резко. Короче, тапок заминирован.